Фото на память. Ням-ням-ням. Как вкусно. Ням-ням-ням. Шухер, нас спалили. Что это вы тут делаете? Сироп от кашля пьете? Я все расскажу. Рассказывай, не докажешь. У тебя же телефона нет, ха-ха. Я тогда дедушкин фотоаппарат возьму. Ха-ха-ха. Ну удачи, ха-ха-ха. Чик-чик. Вот это компромат. Да они мне за это 100 рублей как минимум дадут. Тащи еще банку. Держите. Что? Вы думали, я не заведу эту старую коробку? Загуглить легко. Бея. Ержан, вставай. У нас к тебе выгодное предложение. Если не согласишься, я приму физическую силу. А я всем в школе расскажу, что ты обописалась в 4 классе. В общем, слушай. Я тебе даю вот эту карточку, которую нашел под кроватью. А я дам тебе свое старое платье. Оно было модно в 1757 году. Но тебе подойдет. Особенно с дедушкиным фотоаппаратом. Будешь как королева Елизавета. Спасибо за просмотр. Пожалуйста, поставь лайк и подпишись на канал.